Слава Украине! Приветствую вас Я сейчас нахожусь у меня за спиной так называемый Дом Учителя, а когда-то это был э, будинок Центральной Рады Украины. То есть это был э, Дом Украинского Правительства и это был, ну, не Украинского Правительства, а именно Украинского Парламента. И там и парламент заседал свое в 1919 году, и правительство. Вот видите, по нему э, в 1922 году прилетела ракета и, собственно говоря, с тех пор вот часть крыши там вот если я сейчас покажу вам черная видите там да вот сейчас до сих пор идет ремонт это было 22 октября 2022 года падение российской фашистской ракеты вот сломала часть этого замечательного здания да так чему я это все рассказываю я рассказываю к тому что тогда сто лет назад уже 104 года назад к большому сожалению украина не устояла потому что различные фракции украинцев воевали петлюра против скоропадского скоропадского Дещенко. Вот она так у нас такая дня, примерно. Сейчас еще одна такая же по. Да, пошла еще. Торпеды. Да, такие были на фронт. Так вот, тогда, видите, были разные фракции, одни были настроены против других, воевали, вместо того, чтобы воевать с внешним врагом, воевали сами с собой. Как результат, у нас мы потеряли тогда державность. На сегодняшний день, слава богу, Украина едина как никогда. У нас нет никаких фракций, у нас все работают на победу, и поэтому сейчас Украина. В виде свои ракеты Россия может засунуть Путлеру. Сами знаете, куда.